У нас на протяжении 4 дней работает экспертная группа проектантов с города Днепропетровска, которые смогут дать экспертное заключение, что нужно для того, чтобы подпорная стена не разрушалась и дом, больше таких у нас не было. В предварительном заключении экспертам однозначно значится то, что ссув стены произошел по вине жителей дома, которые были на Луначарского, 82, если не ошибаюсь, да, 82, потому что там была установлена сливная яма, которая непосредственно и подмывала этот грунт, не были установлены отливы с крыши, которые подмывали этот грунт, и в ходе эксплуатации этого дома произошла такая беда.